Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Сегодня мы поработаем в очень интересной технике калейдоскоп. Но будет небольшое отличие. Для калейдоскопа обычно берут ткани с растительным рисунком, но у нас нет такой, а есть прекрасная ткань в полоску. Полосы с разнообразными рисунками разной ширины и цвета. Для начала определимся с шириной полосок. Здесь это 13,5 сантиметров. Как раз входят все виды узора. Еще для работы понадобится шаблон равностороннего треугольника. Если нет готового, то можно вырезать из картона. И всю полоску расчертим и разрежем на треугольники. Смотрите, треугольники получились двух видов. С широкой полосой красный и с узкой красно-оранжевой. И уже сейчас мы можем составить из этих деталей интересный узор. Цветовая гамма одна, рисунки разные. Можно сшить шестиугольные салфетки, а можно их соединить в одну деталь. Если покрутить эти треугольники, могут получиться очень интересные сочетания, как вертушки или как звезды. Все зависит и от ткани, и от вашей фантазии. Можно собрать очень интересную композицию, как будто 6 салфеток веером лежат друг на друге. Очень эффектно смотрится. А можно сделать и интересное переплетение деталей и продолжить его в стороны. При желании увеличиваем в длину. Получится раннер, длинная дорожка на стол. А что будет, если немножко увеличим ширину? Получается очень интересный вариант. Вы уже поняли, что вариантов раскладки может быть огромное количество, но остановимся на таком оригинальном переплетении. Все детали – равносторонние треугольники. Самое сложное – их сшить и не запутаться. Для начала все заготовки разделим на ряды, а дальше будем сшивать между собой треугольники в каждом ряду. Самое главное – не запутаться в раскладке, поэтому рекомендую сфотографировать узор и постоянно сверяться с ним. При работе за швейной машинкой строчку начинайте примерно в 6 мм от края. Это вам потом позволит легко развернуть детали и шить дальше. Отшитые ряды надо тщательно проутюжить и приступить к дальнейшему соединению. При работе за швейной машинкой следите за тем, чтобы совпадали швы. Готовую деталь тщательно проутюжим и подготовим сэндвич. Ткань для обратной стороны, слой утеплителя, красивая лоскутная часть. Утеплитель и бэк должны быть немного больше топа. Все закалываем английскими булавками для квилтинга и намечаем линии стежки. Стежку будем делать в шов, но строчку поставим декоративную, трикотажный шов. Он дает плавную изогнутую линию. С такой строчкой гораздо легче прошивать толстые соединения. И, конечно, используем приставной столик. Начинаем работу с одного края, доходим до низа, следующий шов начинаем также сверху. Таким образом прошиваем по всем направлениям. Готовую деталь проутюживаем, примеряем и отрезаем все лишнее. После этого обработаем края бейкой, прямой полоской ткани шириной 4 см.
Сначала пришиваем ее к лицевой части изделия. Потом отгибаем на обратную сторону, дважды подгибаем и пришиваем. И получилась у нас очень интересная салфетка. Ее можно использовать для сервировки стола. А если нашить еще небольших шестиугольных салфеток, подставок под тарелку, ланчматов, то получится очень интересное оформление стола. Девочки, дорогие мои, вы же понимаете, что я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Не ждите чудес, чудите сами. Ставьте классы, пишите комментарии. Обязательно подпишитесь на все мои соцсети, чтобы не пропустить новые видео. Огромное спасибо всем, кто поддерживает меня на Бусти. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!